Всем привет! Вы на канале Dasha Models. Я рада всех приветствовать. Сегодня я посвящу эту серию сборки Шермана, хайповой новинки этого лета. Поэтому я не могла пройти мимо него, потому что он хорошо дополнит мою коллекцию американцев в 35-м масштабе. Кстати, Шерман у меня непростой, дополнен и прокачан магазином Arma Models. Что взглянем, что там внутри. Вот открыли мы коробку, и нас встречает инструкция, как покрасить технику Второй мировой войны. Давайте ее посмотрим поближе. Итак, первым пунктом они предлагают окрасить модель в базовый цвет Olive Drab. И он уже лежит в коробке. Вот, акриловая краска от фирмы Мик. Кому интересно, можете посмотреть поближе, что тут написано. Следующим этапом нанесение фильтров. Можно использовать как готовые, также многие делают их из масляной краски. Так, следующий этап – это смывка. Я использую готовую. Но ее также можно изготовить. Следующий этап – это осветление и тени. Кстати, этот этап я почему-то пропускаю. Далее нанесение штрихов. Но вот можно сказать, что это тот же эффект дают и мои масляные точки. Далее нанесение сколов и запыление пигментами. И последние два этапа – это грязь, нанесение грязи. И, кстати, в коробке уже есть средняя грязь, жидкость, что очень хорошо. И последние потеки масла и топлива. Кстати, частенько эти два этапа я пропускаю. Вот такая книжечка. Очень классное руководство. Жаль, что она не попадалась мне в начале моего пути моделирования. Было бы намного проще и не стоило столько моделей портить. Так, дальше. Про краску и жидкость для грязи я вам уже показала. Так, далее из химии тут еще лежит наборчик для того, чтобы сделать зимний вариант Шермана. Так, следующий пакетик – это декали. Также тут лежит точеный ствол пушки и пулемета, трос стальной и стальная антенка. Я использовала оголенные провода для этого. Вот, оказывается, можно купить и готовые. Так, следующим является смоляной солдатик. Давайте его открою, покажу поближе. Смоляной танкист. Он отлично оживит танк. Что самое интересное, очень классно выполнен. Очень тонко отлит танковый шлем. Вот. Так, дальше лежат наборные траки. Кстати, я никогда ими еще не пользовалась. Наборные траки из металла. Давайте откроем. Оп. Маленькая инструкция. Сами пальцы. И траки. Также есть специальная подставочка для удобства сборки. Так, ну и дальше литники. Давайте с маленьких начнем. Вот инструкция по покраске от звезды. Да, как американский, так и советский вариант. Дальше декали.
Что интересно, есть декали для американской тушенки. И, собственно, стекла для смотровых приборов танка. Так, инструкция. У звезды она всегда понятна и легка. Какая-то брошюрка. И переходим к ледникам. Что мне особенно понравилось в этом наборе, что на многих деталях неплохо проработаны литьевые номера. Это, можно сказать, фишка этой модели. Звезда по традиции запихнула все литники в один пакет, что не сильно способствует сохранности деталей. На башне присутствует некрасивый шов, который придется обязательно зачистить. А если смотреть в целом, все детали отлично отлиты и требуют минимальной обработки. Ну а протестировать цифровую модель легендарного Шермана вы можете в популярной бесплатной игре War Thunder. War Thunder – масштабный военный онлайн-экшен. В одном бою участвуют танки, самолеты, вертолеты России, США, стран Европы и Азии. Миллионы игроков по всей земле уже сражаются в War Thunder. Присоединяйся и ты к битве. Наземная техника бьется за контроль над стратегическими точками. Вертолеты утюжат танки ракетными залпами. Самолеты атакуют с воздуха огнем крупнокалиберных пулеметов, а бомбардировщики превращают все, что осталось в пепел. В War Thunder более 1500 единиц военной техники со времен Второй мировой войны и до современности. Пройди путь от классических бипланов и Т-34 до современных сверхзвуковых самолетов с самонаводящимися ракетами, Т-80 с тепловизором и вооруженного до зубов вертолета «Черная акула». Улучшай технику и дополнительными модулями, прокачивая экипаж и настраивая внешний вид. Передовая графика, разрушаемость и реалистичный звук обеспечат максимальное погружение в атмосферу войны. Качай War Thunder бесплатно по моей ссылке в описании и получи бонусы для легких побед. Начну сборку задней части корпуса. Тут я работаю по инструкции без каких-либо доработок. Настало время сборки ходовой части танка. Да, обработка всех катков оказалась довольно муторным занятием. Креплю тележки подвески к корпусу Шермана.
я уже собираю гусеницы танка. Вместо из коробочных траков я собираю металлические траки от Master Club. Это занятие довольно однообразное, так что включаем сериальчик и работаем. Теперь займусь монтажом точеного ствола пушки. Для этого мне придется отрезать пластиковый ствол, и чтобы точеный держался лучше, необходимо высверлить для его крепления отверстие. Я использую мини-дрель от Мальчеты. По толщине она чуть больше маркера, поэтому ее удобно держать в руке, и результат работы с ней получается точнее. Единственный минус этой дрели – это то, что при долгой работе она может перегреваться. На суперклей сажаю высверленные отверстия, пушку и пулемет. Потом мне придется приклеить мелочевку на башню.
И в завершении сборки доработаю зенитный браунинг. Тут также мне надо будет заменить пластиковый ствол на металлический. Алгоритм тут такой же, как и со стволом пушки. Отрезаю пластиковую часть, высверливаю отверстие для крепежа металлического ствола. В целом сборка этой модели оставила приятные впечатления. Звезда радует качеством своих новых моделей. Очень рекомендую эту модель для начинающих моделистов. Во-первых, у Шермана очень доступная цена, во-вторых, отличная стыкуемость и полное отсутствие облоя. Вот такой у меня получился Шерман. Чтобы не пропустить его окраску, подписывайся на канал. Впереди еще много работы. Например, на башне надо будет сточить шов и сымитировать фактуру брони на корпусе и башне. До новых встреч. Пока-пока.